Нахиба! Нахиба! На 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 поправь ага. Готово. Три, Нахиба! Еще раз. Меня зовут Полина Карпова, я фотограф из Харькова, занимаюсь арт-фотографией и параллельно костюмированием театральных постановок. Смотри, постарайся кинуть цепу, чтобы она лицом ко мне была. Я лично занимаюсь арт-фотографией. Как обычно, я работаю. Но сначала я начинаю все с локации, есть задуманная локация. Это первый шаг, самый сложный на самом деле вторым для меня шагом является модель, но с моделью у меня проблем нет. И образ, имею в виду одежда. Я люблю часто моделей заставлять делать какие-то неудобные вещи. У них потом всегда что-нибудь болит или вещи надо стирать, но это нормально возьми одну вот эту допустим штуку и постарайся обвить ее вокруг себя не не вот, вот сюда вот так вот секунда есть а можешь про про просунуть туда руки будто бы вот ты ты в заложник вот в нижней нижние ветки обе руки хорошо окей человеческое тело это такая штука абстрактная вот, теперь продев вот так вот наискось, вот так не прямо сидя, а чтобы было видно вот эту вот Симпсон, э, вот там в дырочке, немножечко вот так и, и загнись вот туда. Мы с Ясей всегда пытаемся друг друга как бы подбадривать, брать на съемки. господи, брать друг друга на съемки, Яся, что несу? Яся у нас легенда женского граффити. Женщин в граффити не так то много, как мужчин. Сначала я этим занималась просто так, потому что я была студенткой, у меня была стипендия, мне в принципе доход не был особо нужен. Потом я долгое время перебивалась какими-то мелкими заказами, и, но все равно продолжала снимать для себя. И в итоге у меня появилось большое портфолио, которое я начала потихонечку выставлять на разных мелких выставках, сначала групповых, потом персональных. И когда ты потихонечку идешь, потом у тебя есть момент, когда ты страдаешь и не понимаешь, почему тебя никто не замечает, вроде бы у тебя снимки не такие плохие, но тебя никто не видит, не зовет, ничего. А потом внезапно там методом случая, случайного знакомства, какой-то рекомендации, потом тебя не начинают приглашать. Такое явление, как карта резиденции, я с ним столкнулась первый раз пару лет назад. Это был British Council, британский совет объявил конкурс на резиденцию в Ливерпуле полтора месяца. Я подалась на конкурс и внезапно прошла. Я даже не ожидала, честно. Я плакала, это был капец. Там просто в Ливерпуле живут девушки с диалектом скаус. Это просто во всей Англии есть разный акцент. И там вот в Ливерпуле самый жесткий, самый неприятный самый непонятный. И эти девушки, они их идентифицируют не только по говору, а и по внешнему виду. Они как куклы Барби. Они там ботокс, белые волосы крашеные, просто блестят от перламутра щеки. Они живут на окраинах, и они хотят выглядеть вот как-то вот. После Ливерпуль сам по себе это город Балаган. Я просто люблю вообще все разведывать первой. Я люблю быть первооткрывателем. Все, вылазь. Молодца. Пойдемте к может.